Добрый день. Добрался я до Philipsа, до задней части. Здесь три винта откручиваются. Вот они. Это уже изнаночная сторона. Штук 7 разъемов отсоединяется от нижней части, от боков. Они все тут помечены цветами, потому не попутать. И синие, зеленые, красные. Вот это все вынимается. Остается еще маховик пластмассовый, он тут зубчиками. Тут, я так понимаю, таходатчик стоит. Вот все это вынимаете и добираетесь до вот этого узла, который не прижимается. Он крепится одним винтиком. Вот там он где-то винтик этот стоит. Вот стоит вот эта конструкция такая, вот так вот. Вот так. И через это отверстие винтик. Вот я его разнял. Тут еще пружинка есть. Вот. Вся проблема, что он не прижимается. То есть как надо, он не касается тонвала. Вот. Показывает его работа. Тяжело одной рукой снимать, второй показывать. Ну вот как-то так. Вот эта шестерня, когда вращается, она его поддавливает. Сейчас я вставлю. Попробую вставить его. Плохо, когда нет третьей руки. Вот. Когда идет взвод, это оно выходит. А это оно... Сейчас. Там надо ночью завести. Вот оно зашло. Вот. И вот нет вот этого прижима. Не обеспечится должный прижим. Оно должно хорошо поддавливать его вверх. Там ролик с той стороны, он тонвалу придавливается. Вот я практически нету никаких усилий. Сейчас вынимаем. И я так подозреваю, здесь стоит пружинка вот такая вот. Вот она здесь стоит, такая жесткая пружинка. Хочу попробовать ее растянуть, во-первых, эту пружину. И добавить еще вот сюда и сюда. Вот тут рядом. Еще несколько пружин. Попробую сделать вот этот вот узел жестче. Вот. Если получится, то получится. Ну, пока подозрения такие. Больше нечего. Тут еще есть, правда, одна такая пружиночка с молоточком. Когда оно все раскрывается, эта пружинка. Но она только на молоточек действует. Вот она. Стоит витая пружинка, видите? Закрученная. Вот она где-то на ось. Плохо может видно. И вот сюда заходит, сюда и сюда. Ну, когда разнимается, этот молоточек соскакивает, его я буду смазывать, вот он, и защелкивает. Но оно не влияет на прижим. Я уже вынимал, пробовал, ничего не получилось. Значит, будем делать жестче. Так что, если есть возможность, вот такие жесткие пружины ищите, несколько штук, и пробуйте их вставлять не только там, где это стоит с краю, а еще здесь и здесь. Там места, в принципе, есть. Может, оно не выпадет. Я уже пробовал вставлять так чуть-чуть лучше, но незначительно. Поэтому будем экспериментировать. Спасибо.